прям за джазовым аккордом и ставить большой пальцы правильно. Вот теперь экспериментированно слушайте. Эй, скрипач, у тебя есть лишняя скрипка? Научи меня играть на ней фарандолу. Или что еще там принято у скрипачей, когда на улицу дождь собачий холод? Эй, послушай, наверное, это так дико отдать знакомую скрипку мне, знакомую душу. Но может это судьба моя стоять и великать, я не умею играть. Но ты послушай, послушай. И длинные пальцы, наверное, ты просыпаешься и сразу тянешься к ней. К ее медовому голосу, к ее янтарной смоле, к ее каштановой памяти, к ее крылу ветра и конского голоса, наверное, ты из страны, где все поделено надвое, на скрипачей и тех, кто разбивает на дома, и все большое и шумное, смешное и наглое превращается в чудесное и виноватое. Эй, скрипач, у тебя есть лишняя скрипка, возьми меня с собой, я буду очень стараться, я буду петь крылья и вытягивать пальцы, я буду достойна вашей исправы.